Нет, видео записано. Как правильно поставить? Берешь решетку, раскладываешь и ставишь. Сейчас люди, ты понял, кто-то знает, кто-то не знает. Да вон выложен на YouTube. Лучка побольше закинь. А, как аппетитно выглядит. Вот, всегда теперь будут так брать. 4 килограмма, 2 решетки. Ну, а ты где мясо пробовал? Ну да, на своим маринад. Не берите мясо, блядь. Готовый шашлык. Только мясо. Приправу какую использовал? Секрет. Значит, фирменная будет называться. То на ютубе уже давно ничего не выкладывали, да? Нормально. Есть. А, загнулась. Давай. Так, на этом заканчивается у нас кулинарное шоу. Кулинария. Смотрите следующий видос через год. Лайки ставьте там, а то мы не будем снимать ничего.